Друзья, привет! Мы вышли с Ричем гулять. Посмотрите, у нас идет снег. На камере видно? А, видать. Ага. Какая красота! Не говори. Видите, это пар от меня. Зима, мать ее! А? Зима, мать ее! Смотри, ой, накапало. Ой. Слушай, а у меня внутрь попадает. Это ты не так делай. Ты шагай. Что тебе, лыжи что ли? Я шагаю. Какая красота! Красота! О! Да, это красота, друзья. Холодно, но красиво. Смотрите. Я вам все показываю, как есть. Пишите, какая у вас погода, что у вас со снегом. Знаете, девственный снег. Для чего только что? Это так девственный, смотри. Ничего тут нет. Позвони мне, позвони. Позвони мне, ради бога. Посмотрите, как это все. Ужас. Так ужас или красиво? И ужас, и красиво. Такое ощущение, что падать не пойми что. Ты идешь или что? Ну иди, иди. Друзья, выкинули мусор, но у меня это вообще... Что творится, что творится. Я просто хожу в снегу. Иди домой, Женечка. Просто снег у меня. Надя, ключик, иди домой. У меня, посмотрите, у меня просто снег в этих ботинках. Короче, мне надо одевать кому. Вот, так что представьте. Просто кома высокая. Да. До колен. В общем, ладно. Сейчас я пройдусь. У меня ноги мокрые уже. Но я уже думаю, я пройдусь до туда. Вот такой мы с этим проходимся. И все, домой. Потому что это пипец. Ну, смотрите. Покажи, Ну, это трэш. Мрик-мрик он здесь. Глянович. А? Да. Да. Речик у нас, видите, как получает вкусняшки в любом случае. Друзья, Снег хороший, смотрите, красивый. снег идет хороший. Ноги у меня мокрые уже, пипец. Это такой же снег идет такой новогодний, да? Да. Давай это. Классно. Че, давай салют пускай. Пускай салют. Давай. С Новым годом! С Новым годом! Нет? Еще рано? Ладно. Ну ладно. Подождем еще. Полтора месяца, да? Ага. Иди куда-то. Подождем. Подождем, твою мать, да. В общем, у меня ноги все мокрые, так что, друзья, не обессудьте, я вот так и хожу. Нам надо дойти вон туда, Скажи, до конца. смотри, куда фонарик. Сколько снега? Снимаешь, нет? Ага. Классно? Не, ну это вообще... А таз, да? Посмотрите, какой снег. Это же метеоритный дождь, смотри. Точно. Смотри сюда. Розовые звезды, Смотри розовые сюда. звезды падают на нас. Смотри. Ага. Так, кто смотрел этот сериал, пишите. Я же писала вам Откуда это, кстати? Пишите, под куполом. Кто знает? Вот что ты сказала название-то, Жень? Да быстро запикай. Значит, кто смотрел, скажите. Кто смотрел розовые звезды падают на нас? Розовые звезды падают Откуда на нас. это? Кто знает? То есть Достоевского явно. Ага. А то нам говорят, что мы ничего не читаем. Нет, это оскорбленные и униженные. Ага. Нет, это братья Карамазовы, бесы. Ой, ладно. В общем, кто понял, тот понял, кто не понял, до свидания. Да. С нашего канала давайте вперед. Вперед и прямо. Потому что у нас, если кто не понимает наши шутки, то и не надо даже пытаться. Правильно? Да, вообще на своей волне. Да. У нас 2 класса образования, что вы. Точно.
Мы только в первом классе прочитали «Идиоты», во втором «Бесы», в третьем «Война и мир», так что все, до свидания. А в шестом Горького мать. Да, у Сережи мама учитель русского литературы, так что как бы понятно, что должен был учить Сережа в первую очередь. Но это не важно, конечно, потому что люди, которые считают, что мы ничего не читали, это они же лучше знают. Все, ладно, я выключаюсь, потому что очень холодно, что-то я замерзла. Но хорошо, да? Нет, погода просто так. Так не холодно, сегодня -1. Да. Кстати, нам сказали, мы говорим жаргонами. А люди, наверное, все говорят по литературному. Знаешь, такой ходит на улицу. Барин, не изволите ли вы лошадей запрячь? Да, конечно. И скушать не изволите? Да, я вкушаю. Извините, в нормальной жизни мы можем и словечко сказать, и замолвить. Я вообще могу мочекнуть. Да. Ой, какой-то весь в снегу. Ой. Тут мясо идет. На, тебе сидеть. Сидеть. Держи. Главное жрать. Да, главное пожрать. Ой, нанесло снега. Смотрите. Позвони мне, позвони. Отлично. Помнишь, ты сюда блокит хронический. Я ему сделала редьку с медом. Это, между прочим, народный рецепт. Кстати, у кого бронхит, я сразу говорю, редька с медом очень помогает. Скажи. Помогает, да. Вот, в общем, если вы не можете отхаркиваться, вот именно отхаркиваться, если вы не можете, то делайте редьку, обрезаете в середине, туда мед, можно сахар, но лучше мед, конечно. И пьете, когда станет жиденьким. Мед растворится, станет жиденьким, да? Вот, пьете, замечательно, скажи, Сереж. Ну, вкусно, да, но дело в том, что оно не разжижает. Просто стало меньше кашлять и все. Ну, меньше стал кашлять. Да, кашель стал меньше. Не знаю, я не разжижает, а не знаю, всегда в детстве я вот это делала себе, и мне всегда помогало. Тебе что, нет? Там бракцену, Подожди, тебе не мне всегда помогал, тебе не помогает? Не знаю, как там называется. Нет, тебе редька не помогает? Редька стала мне помогла, что я стал меньше кашлять. Ну вот я говорю, мне всегда так помогало. Если попить неделю, будет вообще замечательно. А ты сколько пьешь? 3 дня? Нет, больше уже. 4. 4 или 5. 4. Так что давайте, друзья. Пейте, жуйте редьку. У меня все ноги в этой штуке. Выключи. Выключи? Нет, у меня все ноги, вот. Да выключи. Нет, подожди, ты выключи. У меня все ноги в снегу, я не могу. Господи, как ты вообще бегает? Я устала, хочу домой. Друзья, вот наша еда. В общем, очень вкусно получилось. Мясо, картошка, морковка. Очень вкусно, скажи. Пальчик оближешь. Друзья, вы, наверное, не видите. Вот эта камера, которую мы установили, которая дома была. Я, видите, из-за прожекторов не видно. Уезжаем с дачи. Я, кстати, розы, которые домой приносила, я их в пленку специальную, в общем, мотала. Вот эта, которая есть пленка укрывная. И мы вынесли на улицу, потому что нас может не быть 2 недели, да и вообще всю зиму я не хочу их дома держать, чтобы они все-таки, просто я не готова была, когда начались морозы, вот не нашла пленку, не готова была их укрыть, поэтому занесла домой. А так я не собиралась их держать дома, в доме всю зиму. И, в общем, сегодня мы с Сережей как раз все успешно сделали. И теперь они на улице, чуть снежком их Сережа припорошил сверху пленки, чтобы не так холодно было. Но потом снег нападает, так что нормально. В клумбу, которую мы делали щепой цветной, вот туда мы поставили, так что даже если снег укроет участок, то мы не повредим эти цветы, потому что знаем, где они находятся. Красное дерево тоже уже
почти перестало быть красным. Вот, в общем, камера у нас висит вот тут теперь. Посередине, где светит фонарь. Как раз ее не очень видно. Фонарь ее перекрывает. Ну, если фонарь выключен, видно, наверное. Сережа сейчас выключил. О, сейчас, может, приближу. Вот, подожди, она светится как раз. Вот он. Камера. Ну, по огонькам можете видеть.